Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас в салоне отопительного оборудования Котлов Бай. Сегодня у нас небольшой обзор печи камина нашего белорусского производителя Метабел. Модель называется Ахта. Мы разместили не так давно один ролик, который сняли с одного объекта, где как раз установилась вот такая печь, и этот ролик набрал достаточно много просмотров за первые дни, поэтому решили восполнить этот пробел и снять видео из салона, где подробно рассказать об этой печке. Печка популярна тем, что у нее есть варочная поверхность, причем кольца здесь съемные, здесь два съемных кольца и большая чугунная варочная поверхность. Кроме того, она еще закрывается вот этой вот крышкой. То есть, если вы не используете варочную поверхность, тогда можно закрыть верх печи, и у вас будет, в общем-то, печь без плиты. Еще нравится покупателям то, что эта печь достаточно мощная и удобная в использовании. То есть, здесь помещаются дрова длиной 40 сантиметров. Это, в принципе, и влияет на длительность горения, и вообще на удобство использования. В печке есть все необходимые регулировки для поддержания режима длительного горения, то есть и колосниковая регулировка, которая расположена внизу стандартно, и система чистое стекло. Дымоход, так как печь имеет варочную поверхность сверху, здесь задний. То есть один вариант заднего расположения дымохода, диаметр 150. Многие спрашивают, на каком расстоянии от пола до выхода дымохода находится вот этот патрубок, 723 миллиметра, то есть от пола до центра сечения дымохода. Также спрашивают, как устанавливать печь, на каком расстоянии от стены, допустим, да? То есть нормы такие: если у вас, так как эта печь стальная, футирована шамотным кирпичом, остальные печи такого плана греются, то есть внешний контур греется меньше, чем, скажем, чугунная печь. Поэтому по нормам производителя можно пользоваться такими размерами. То есть до негорючей поверхности стены расстояние минимум должно быть 150 мм, до стен с горючими материалами не менее 400 мм. Потолок должен быть из горючих материалов на уровне не менее 1200 мм. Негорючий материал это где-то порядка 800. И инфракрасное излучение, которое будет от стекла, то есть от передней дверцы, предметы должны располагаться не менее чем 1200 мм от передней дверцы. Вот такие нормы, и в принципе смотрите сами, то есть понятно, что каждый хочет сэкономить свободное пространство, как можно ближе поставить печь к стене, там в угол, но эти нормы очень важны. И если вот эти сантиметры очень необходимы, то есть нельзя печь выдвинуть там в середину комнаты или от угла подальше, значит надо защищать. Есть специальные материалы, обращайтесь в салон, подскажем какие. Что еще можно рассказать по Ахте? Футировка здесь используется шамотный кирпич. Как всегда у Метабела, то есть немецкие стекла, немецкие шнуры. Об этом мы рассказывали в предыдущих видео. Печка очень тяжелая, то есть несмотря на габариты, вроде как и 8 киловатт, достаточно много, но 140 килограмм она весит, то есть очень тяжелая. Снизу дровник классический. Про дымоход я сказал, то есть если в отключение задней вы идете сразу через стену, дымоход выводите, то тогда в принципе ставится тройник уже на улице, да? Если же бывают такие моменты и площадь позволяет, пространство вашего помещения позволяет, то нужно ставить тройник за печкой, то есть с конденсатоотводом, и вверх тогда труба пойдет, если дымоход будет вертикально через кровлю. Вот такие варианты. Просчитать дымоход можно у нас в салоне. Приходите, просчитаем вместе со всеми проходными узлами. Используем мы трубы
Теплов и Сухов. Мы импортеры в Республике Беларусь, поэтому подскажем, как лучше сделать, просчитаем. Все будет очень точно. Ждем вас в салоне. Смотрите характеристики, подробные, актуальные цены на нашем сайте. Ну и приходите, будем рады видеть вас. Алибегова, 12Б. До скорых встреч!